эфире новости, в студии Анастасия Кобызева. Здравствуйте. Вот главные темы. Главный приз «Кинотавра» получил якутский фильм «Пугало». Эксклюзивное интервью с победителями в этом выпуске. Геологи Алроса в Красноярском крае обнаружили уникальную находку в логове медведя. Чистый город. Добровольцы убрали мусор в популярных местах для отдыха в Якутске. Якутский фильм режиссера Дмитрия Давыдова «Пугало» получил главный приз российского фестиваля «Кинотавр». Отметим, что триумфатор 31-го кинофестиваля работает учителем в Амгинском районе. Исполнительница главной роли Валентина Романова-Ческырай получила приз за лучшую женскую роль. Также картина получила приз имени Даниила Дондурея от гильдии киноведов и кинокритиков России. Церемония закрытия фестиваля «Кинотавр» прошла минувшим днем в Зимнем театре в Сочи. Первые впечатления победителей в материале Ульяны Шагиной. «Пугало» – мистическая драма о якутской колдунье. Знахарку все боятся и обходят стороной, но только она может помочь, когда приходит настоящая беда. Фильм якутского режиссера Дмитрия Давыдова произвел настоящий фурор среди ценителей кино. Якутское кино впервые попало в «Кинотавр», да еще и так удачно. Сегодня у победителей одни эмоции. Просто не ожидали то, что получим приз, потому что якутское кино впервые на «Кинотавре». И вот такая большая награда для всех нас. Я думаю, что это большой стимул для всего якутского кино. Иван Семенов – человек, без которого сегодня не было бы картины. Он не менее важный, безмолвный участник всего съемочного процесса, кинооператор, который смог найти в каждом актере ту невидимую нить самобытности. Как и все остальные участники, до последнего не верил в победу, хотя отзывы кинокритиков о «Пугале» во время независимого голосования были самые лестные. У нас уже начала появляться надежда, прочитав уже рецензии от кинокритиков, увидев оценки. Ну и в конце уже у нас появился такой прям комок, когда была уже надежда, что мы что-то получим, может быть. Снимали фильм в Амгинском Улусе еще в прошлом году, благодаря гранту Синет Сахавуд. Весь процесс занял всего полмесяца. Режиссер, благодаря своей талантливой кинокоманде, смог доказать, что качественный фильм не обязательно снимать пару лет. Украсила картину неоспоримая Валентина Романова-Ческырай. Творческие данные, талант, главная роль, да еще и дебют в кино. И вот вам приз за лучшую женскую роль. Как говорят российские критики, щедрость таланта, которая льется из этих людей, это и есть то якутское чудо. Я не верила, до сих пор не верю. Ну, везем призы Якутии. Спасибо всем. Сотни потрясающих отзывов о «Пугале», нескончаемый поток эмоций. Ребята до сих пор не верят в свою победу, но она уже есть. Она у Якутии. И феномен якутского кино еще раз доказал свое совершенство. Ульяна Шагина, Сергей Дьяконов, Якутск. К другим темам. Смог от лесных пожаров в Горном районе накрыл столицу республики. Об этом сообщает Минэкологии региона. За минувшие сутки на территории Горного района был ликвидирован один лесной пожар в 10 километрах от села Артосурт. В тушении пожаров задействованы 39 человек и 5 единиц техники. Угрозы населению и объектам экономики нет. 95 тюков сена сгорело в частном хозяйстве возле села Тулагина. Пожар произошел накануне. По словам владельца, предварительная причина пожара – поджог. Он уже обратился в правоохранительные органы и администрацию села. Сумма ущерба свыше 170 тысяч рублей. С 21 сентября прекращается программа вывозных рейсов в связи с возобновлением транспортного сообщения между странами. Теперь россияне могут вернуться на родину регулярными авиарейсами.
Напомним, что в конце марта Россия полностью прекращала международное авиасообщение, оставались только вывозные рейсы. Всего с момента закрытия границ ими воспользовались более 600 якутян. С 21 сентября возобновляются на взаимной основе международные авиасообщения с Казахстаном, Киргизией и Белоруссией, а с 27 сентября с Республикой Корея. Рейсы в эти страны будут осуществляться на взаимной основе с периодичностью 1 раз в неделю. История повторяется, говорят геологи. 65 лет назад в якутской тайге нашли первые алмазы. Сделать это помогла лиса. Говорят, именно лесной зверь откопал в своей норе уникальную находку. И вот геологи снова могут похвастаться почти такой же историей. Закурили трубку мира, табак отличный. Это знаменитая радиограмма, которую геологи отправили в Москву в далеком 1955 году. Тогда группа геологов под руководством Юрия Хабардина и Екатерины Елагиной нашла кимберлитовую трубку на месте лисьей норы. Сегодня, спустя 65 лет с открытия кимберлитовой трубки «Мир», геологи продолжают находить кимберлиты в жилье животных. Этим летом сотрудники научно-исследовательского геологического предприятия «Алроса» изучали недра Красноярского края. Геолог Петр Старостин вместе с коллегами нашел кимберлит. Только на этот раз в логове медведя. Он, похоже, готовился уже там зимовать. Да, медведь. Берлогу там ветками там подстелил, там сверху еще лапником прикрыл. Ну, испугались, конечно. Никто из сотрудников не пострадал. К сожалению, некоторые профессии опасны тем, что люди могут столкнуться с дикими животными. Именно поэтому в компании уже достаточно давно действует программа «Антизверь». Она помогает обезопасить территорию, где работает группа, но от столкновений в дикой природе никто, конечно, не застрахован. Полевые работы у геологов «Алроса», как правило, летом, с начала июня до середины сентября. Этим летом, кроме изучения недр Красноярского края, им удалось изучить территорию Чаросинской минерогенической зоны. Это уникальная территория на севере Алекминского района. Чаросинская зона, в пределах которой мы были, является полным аналогом Вилюйско-Мархинской, в пределах которой расположена и Инокынская группа месторождений, и известная всем нам трубка «Мир». Но, к сожалению, эти территории геологами-алмазниками, да и в принципе любыми геологами, остались как-то без внимания, фактически не изученными. Последний раз нога геолога ступала в верховьях реки Намана или реки Синяя в 60-х годах. Как раз изучив территорию Чаросинской зоны, геологи алмазной компании убедились, коренные месторождения алмазов там есть. Но чтобы полностью ее исследовать и изучить местность, потребуется примерно 20 лет. Анна Винокурова, Оксана Исламова, Роман Ларин, телеканал «Алмазный край». Сегодня в Якутии отмечают День скорби, посвященный памяти переселенцев в годы Великой Отечественной войны. 78 лет назад в тяжелое военное время 41 колхоз Чурапчинского района был насильно отправлен на заготовку рыбы в северные районы Якутии. Всего было переселено более 5000 человек. Из них более 2000 умерли от голода и невыносимых условий жизни. Каждый год жители Чурапчинского района вспоминают своих родных и близких. Сегодня жители возложили венок памятнику «Мать и дитя» в сквере переселенцев в селе Чурапча. А в селе Хатылы презентовали подаренные экспонаты для музея переселения. Одним из крупных мероприятий этого года мы считаем, что общественная организация «Автоледи Республики», они выиграли грант, и по этому гранту они снимают документальный фильм. И этот фильм именно посвящен переселению чурапчинцев. Около 200 человек приняли участие в акции «Мусору.нет» в Якутске. Организаторами выступили общественные экоактивисты, портал ekt.ru и движение «Раздельный сбор». Добровольцы убрали мусор в районе Намцирского и Вилюйского трактов и смотровой площадки ЕГРЭС-2. Подробности в материале Дмитрия Тымырова. Сегодня с утра на площади Дружбы многолюдно. Здесь собрались экоактивисты, общественники и волонтеры. Все они стали участниками акции «Мусору.нет». Мы ожидали примерно 150 человек волонтеров. Также получается взять 5 точек локаций, на которые мы выезжаем. Но поддержать акцию приехали в разы больше людей. Но в итоге всех их разделили на 5 команд и распределили по автобусам. У нас
была создана карта свалки Екатеру. Мы с организаторами выбирали локации, именно чтобы были послепикниковые, не там, где крупногабаритные, да, старались так, чтобы людям было не напряжно приехать убраться, да, одновременно, чтобы это было удобно и загрузить по мусоровозкам. У нас 5 автобусов и 5 разных локаций. У нас есть Вилюйский тракт возле ГРЭС-2 и по Намцирскому тракту получается 3 точки. Перед посадкой в автобусы всем раздали маски и перчатки. Кураторы команды не забыли и мешки. Мы со съемочной командой выехали на локацию рядом с ЕГРЭС-2. Экоактивисты уже здесь разошлись по лесному массиву. У каждого в руках были мешки, даже у детей. Мы приехали сюда убрать территорию в воспитательных целях, чтобы детям показать, что нельзя мусорить и надо любить свою природу. Решил, так сказать, занять себя, да и окружающих уборкой прилежащих территорий города от мусора. Очень плачевное состояние здешних мест, очень все загажено. По словам участников мероприятия, здесь, в лесном массиве ЕГРЭС-2, в основном мусор от спиртных напитков, туалетная бумага, пластик и картон. Бытовой видно, да. Пластик, целлофан. Ну, люди как раз видно, что приезжают, отдыхали, когда побросали все. В основном такое. Конечно же, очень плачевно смотреть на такие прекрасные места, когда как люди приходят семьями отдыхать, смотреть на вид. Я недавно приезжала с семьей и увидела, что здесь очень грязно, особенно много алкогольных напитков, урн. Да. Первые 20 минут акции участники с этой локации успели собрать более 10 мешков. По окончании мероприятия их должны все собрать и вывести за пределы зоны смотровой площадки. Весь собранный мусор организованно вывезем за шлагбаум, за территорию на свалку, то есть там, где мусору, собственно, и место, чтобы он больше не портил вид одной из лучших достопримечательностей города. По словам организаторов, данная акция может стать традиционной, чтобы каждый житель и гость столицы мог внести свою лепту во благо защиты окружающей среды. Но участники сегодняшнего мероприятия пожелали всем тем, кто любит выезжать на отдых на природу, убирать свой мусор за собой. Ведь чисто не там, где убирают, а там, где не мусорят. Считаю, что нужно проводить серьезную агитацию касательно уборки мусора, да и вообще, чтобы люди следили за местом, где живут, и не только. Каждый житель должен все-таки, если выходят на природу, отдыхать, должны за собой убирать, по крайней мере, чтобы было все красиво и чисто. Дмитрий Тымыров, Семен Семенов, Якутск. К этой минуте у меня пока вся информация. Еще больше новостей на наших официальных сайтах як24.ру и nvk-online.ru. Хорошего вечера.